Страна Шамбала в легенде и в истории. Французские авторы Повель и Бержье в исключительно интересной статье «Какому богу поклонялся Гитлер», журнал «Наука и религия», 1966 год, номер 10-11, отметили, что учителя Гитлера Дитрих Эккарт, Хаусхофер и Альфред Розенберг почерпнули свою уверенность в том, что их несут силы мрака из тибетской легенды, переосмысленной ими для себя. По-видимому, они убедили и себя, и Гитлера, что эта легенда действительно тибетская и древняя. Фашистские идеологи исходили из того, что в глубокой древности на Востоке возникла некая страна Шамбала, центр могущества и насилия, управляющий стихиями и народами. Маги, водители народов, якобы могут заключать с Шамбалой магические союзы, принося человеческие жертвы. По мнению вожаков нацизма, массовые человеческие жертвоприношения, побеждая равнодушие могуществ, сил мрака, побуждали их к помощи жертводателям. Потому-то и были убиты 6 миллионов евреев и 750 тысяч цыган, что в этом руководители нацизма якобы видели глубокий магический смысл. Они обосновывали свои злодеяния верой в силы мрака, но легенда, на которой они будто бы базировались, была плодом и последствием глубокого невежества европейского обывателя XX века. Легенда о стране Шамбала в Тибете действительно существует и даже получила там особое распространение в тяжелый для Тибета XV век. Но рисуется Шамбала не как страна насилия, а как обитель блаженства и помещается где-то на северо-западе, подобно утопии Томаса Мора или Атлантиде Платона. Правда, в одном из вариантов легенды имеется пророчество о грядущей войне Шамбалы с еретиками, нечто вроде описания апокалиптического конца мира и наступления вечного блаженства. Но опять-таки не торжества мрака и насилия. Как всякая легенда, концепция Шамбалы имеет свою реальную основу. Однако до тех пор, пока хроники древнетибетской религии Бон были неизвестны европейским ученым, мысли о Шамбале питали только бредовую фантазию фашистских теоретиков. Но в 60-е годы тибетские эмигранты опубликовали среди прочих сочинений тибетско-шангшунский словарь, в котором была помещена карта страны Шамбала в специфической, непривычной для нас проекции. На первый взгляд эта карта представляется совершенно фантастической, не имеющей никакого отношения к действительности, но научное исследование требует внимания, прилежания и уважения к самым непривычным формам изложения непонятных и неожиданных мыслей. Мы не можем требовать от древнего картографа, чтобы он изображал реальную действительность так, как привыкли видеть ее мы 2000 лет спустя. Кто знает, может быть, через 2000 лет и наши географические карты покажутся несовершенными и даже смешными. И поэтому, когда удалось прочесть сначала несколько названий, а потом уже и другие, то оказалось, что неизвестный древний географ изобразил страну, которую мы хорошо знаем по истории древнего мира. Путь исследования. Первое, что бросилось в глаза, было хорошо известное нам название Сак. Кочевой народ Саки, родственники скифов, воевали с парфянами в 127-114 годах до нашей эры. Сначала им удалось прорваться из Средней Азии в Иран, но потом они были оттеснены на его восточную окраину, в сухие степи, получившие название Сеистан, Сакастан.
Это вполне реальное событие заставило нас продолжить поиски, увенчавшиеся успехом. Выяснилось, что центральный город страны Шамбала носил название Бар-Пасаргат, то есть был одной из столиц Ахеменидской монархии. Наличие двух зафиксированных пунктов позволило ориентировать карту по странам света и определить еще несколько важных пунктов. К западу от Пасаргат расположена страна Хос, в которой легко угадать эламский город Сузы. Тут филология и география совпадают. Как известно, к западу от Сузианы была расположена Вавилония, где в VI веке до нашей эры господствовало семитское племя халдеев. На нашей карте халдеи названы словом, которое мы реконструируем как «гьялд», что соответствует их самоназванию «калду», тогда как греческий, привычный нам вариант, отстоит дальше от оригинала. Но самое интересное, что столица этой страны Вавилон наименован как страна, где собраны жрецы. В этом названии отражено характерное для Вавилона обилие языческих культов. Обнадеженные успехом, мы двинулись дальше на запад и обнаружили, что карта заканчивается окружным вытянутым морем, на берегу которого расположены Пун, Финикия, и город Несендры, то есть Александрия. Таким образом, наш географ знал о существовании Египта, хотя отзывается о нем крайне нелестно. По его мнению, Египет – это страна демонов, крадущих людей. По-видимому, работорговля и в те времена не вызывала восторга у наиболее интеллигентной части человечества. Теперь попробуем двинуться от Пасаргат на восток. И там мы встречаем знакомые названия. На своем месте расположена страна Абадара, хорошо известная Бактрия, охватывающая современный северный Афганистан и современный южный Таджикистан. Южнее Бактрии лежит черная долина страданий, в которой нельзя не узнать страшную пустыню Белуджистана, где чуть было не погибло войско Александра Македонского. И, наконец, к северу от Пасаргат лежит страна Гергайон, знаменитая Геркания, страна воинственных горцев, которых древние авторы сравнивали с волками, по-персидски «волк» — «гург». Прочие названия требуют дальнейшей работы, и, вероятно, не все из них удастся расшифровать и сопоставить с уже известными. Собственно, так и должно быть, потому что древний восточный географ имел много сведений, которых не имели греки. И, следовательно, тибетский вариант географии Переднего Востока должен дополнить те отрывочные сведения, которые донесли до нас Геродот, Страбон и другие западные авторы. Но ведь это только повышает ценность источника, а будущее покажет, насколько он обогатит историческую географию. Нам же сейчас надлежит перейти к следующей проблеме – датировке эпохи создания карты. Отметим для начала, что автор знает город Александрию. Стало быть, он жил после Александра Македонского. С другой стороны, на карте нет ни одного римского названия, а это значит, что карта составлялась до завоевания Востока Помпеем. Таким образом, не входя в противоречие ни с одним из названий источника, можно с уверенностью сказать, что автор был современником селевкидов и отразил на карте эпоху господства Сирии, руководимой македонскими завоевателями. Сирия по-персидски называется Шам, а слово «боло» означает «верх», «поверхность». Следовательно, Шамбала переводится как «господство Сирии», что и соответствовало действительности. Этот, на первый взгляд, неожиданный вывод подтверждается канвой исторических событий III-II веков до нашей эры. Первые сирийские цари, Селевк, Никатор и Антиох,
объединив большую часть развалившейся сирийской монархии, создали исключительно благоприятные условия для развития ремесел и торговли. Антиохия, построенная на реке Оронте, в течение многих веков представлялась прообразом веселой, разгульной и беззаботной жизни, а один из ее кварталов, Дан-Фе, был местом, где танцовщицы впервые открыли стриптиз. Поэтому неудивительно, что тибетские горцы, встречавшиеся с сирийскими купцами в Хатане, Кашгарии и Балхе, наслушались рассказов о веселой жизни, и это дало достаточный повод для создания утопии, которая пережила и селевкидскую монархию, и порожденные ею веселые беспутства. Таким образом, мы можем констатировать, что никаких специально злых, а тем более потусторонних сил мрака с легендой о Шамбале связывать не стоит. Там поклонялись Афродите, Адонису, Таммузу, практически также Дионису, но не могуществам, которые способствовали насилию и требовали человеческих жертв. Проверка вывода. Ученый не имеет права рассчитывать на доверие своих читателей, и больше того, сам не может верить себе, пока не убедится в том, что выводы его безукоризненно правильны. Поэтому привлечем другие сочинения, в первую очередь биографию Шенраба. Шенраб, основатель древней тибетской религии Бон, которую часто именуют «черная вера», происходил из страны Олмо. На нашей карте она названа Хос, Сузиана. Олмо — это просто более древнее название Элама, что видно из тибетской аннотации к карте, которая названа как карта Шушуна, Сузиана, Олмо, Элам и Ирана. Наличие древних названий не противоречит нашей датировке, а показывает просто эрудированность тибетского географа, знавшего, что селевкидской монархии предшествовала Ахеменидская, первые цари которой происходили из Элама, из города Аншана. В биографии Шенраба, древность ее неоспорима, встречается ряд упоминаний о событиях, связанных с местами, отмеченными на нашей карте, которая тем самым является ключом к древнему тексту, чей смысл до сих пор не был раскрыт. Эламец Шенраб, проповедовавший религию света и правды, встретил сопротивление со стороны зороастрийцев, причинивших ему при помощи царя Ксеркса большие неприятности. Эти тибетские сведения корректируются недавно открытой надписью, в которой Ксеркс, называемый тибетцами Шри-Харша, древнеперсидская Хшаярша, запретил почитание всех богов, кроме Ормузда. В числе прочих пострадал и бог Шенраба древний Митра, последователи которого рассеялись по окраинам персидской державы, на западе вплоть до Рима, на востоке вплоть до Тибета. Римский митраизм, побежденный христианством, принадлежит истории, но тибетский под названием Бон существует до нашего времени. Его не мог сломить даже натиск буддизма, так как воинственные горцы предпочитали оптимистическую религию обожествленной природы, предписывающую верность слову, самопожертвование и любовь к миру, непонятной для них философии мудрецов Индии и Китая. В ответ на уверение в бренности всего сущего и в ничтожности всего земного, а также в бессилии нашего знания, они отвечали: «Не слушай болтовню буддистов. Твое сердце подскажет тебе, где черное, а где белое. А о том, что они считали белым, то есть хорошим, гласит бонский гимн. Да будет небо сапфир, пусть желтое солнце мир наполнит светом своим, оранжево-золотым, да будут ночи полны жемчужным блеском луны.
Пускай от звезд и планет спускается тихий свет, и радуги окоем сияет синим огнем. Пусть в небе мчатся ветра, пусть поет дождь океан, да будет вечная земля, родительница добра. Здесь так зелены поля, так много прекрасных стран. Как видно из содержания и интонации текста, эта концепция перекликается с наиболее мужественными и жизнеутверждающими настроениями, свойственными человечеству во все века, в том числе и в наше время. Последователи Бона прошли через эпохи жестоких гонений, за 2000 лет повторявшихся неоднократно, и пронесли для нас традицию древней науки, благодаря которой освещены многие темные моменты истории и разоблачены очень вредные предрассудки. И так, как ни странно, некоторые события, пережитые нами в XX веке, находят себе объяснение в далекой истории, где заблуждения причудливо переплетаются с истиной, но истина их превозмогает. Мы попытались очень кратко рассказать о древней тибетской карте и некоторых событиях древнего мира. Теперь нам хотелось бы обратить внимание читателей на два весьма важных обстоятельства. Первое – это ценность традиционных сведений, передававшихся из поколения в поколение на протяжении тысячелетий. Даже нам, специалистам, кажется иногда просто невероятным, что в древних тибетских книгах содержатся вполне надежные сведения о древних странах и народах. Но, пожалуй, самое удивительное – это то, что в них есть описание и таких событий весьма далекого прошлого, о которых мы могли до недавнего времени только догадываться и строить разные, подчас противоречивые предположения. И последнее. С каждым годом мы узнаем все больше фактов о культурном влиянии Востока на Запад и Запада на Восток, которое постоянно имело место на протяжении многих тысячелетий. Несомненно, что будущее развитие науки принесет еще немало интересного и неожиданного из истории развития нашей всемирной цивилизации.